Валентина Хениди. «Исповедь под Рождество». Читает Владимир Сапрыкин. Уходят годы. Я давно вдова, но уголек любви не остывает. Со мною внук, и жизнь почти полна. И вновь надежда душу согревает. Я бабушка, но внуку словно мать. Судьба моя заботится о внуке и вместе с ним влюбляться и страдать, чтоб одолеть всей бредной жизни муки. Ну а года, обнявшись в хоровод, с моей душой не думают прощаться. Они желают мне из года в год в брулящей жизни женщиной остаться. И вновь бегут счастливые часы, в душе звенит от счастья колокольчик, как травы оживают от росы, так от любви расцвел и мой цветочек. Пусть зернышки добра дадут плоды на благо миротворческой отчизны. Семья, друзья, мне как глоток воды, и с ними буду я до самой тризны.